Сейчас угадаю. Ты, видимо, Ксеркс. Довольно, Леонид. Давай рассудим вместе. Представь, каким безумием, какой достойный сожаления потерей стала бы твоя, храбрый царь, и твоих доблестных воинов погибель. А ведь мы могли бы друг друга обогатить культурой, которой обладают наши народы. Мы сегодня все утро обогащали твой народ своей культурой. Да чего вы удивительное племя. Ты ведешь себя вызывающе. А ведь смотришь в глаза смерти, в присутствии Бога. Идти против меня неразумно, Леонид. Представь, что ждет моих врагов, если во имя победы я с радостью убью любого из своих людей. А я готов отдать жизнь за любого из своих. Вы, греки, хвалитесь своей логикой. Советую тебе вспомнить о ней. Взгляни на прекрасную землю, которую ты столь яростно защищаешь. Она обратится в пепел по моей прихоти. Подумай о судьбе ваших женщин. Наших женщин ты совсем не знаешь. Я мог бы взять их в свое войско, судя по тому, что тут увидел. У тебя много рабов, Ксеркс. Но мало воинов. Скоро они будут бояться моих копий гораздо больше, чем твоих кнутов. Да не кнута они боятся. Моей божественной силы. Но я щедрый бог. Я могу сделать тебя безмерно богатым. Я поставлю тебя надо всеми в Греции. Ты понесешь мое боевое знамя в самое сердце Европы. Твои соперники, афиняне, преклонят колени пред тобой. Если ты предо мной их преклонишь. Твоя щедрость божественна, как и твой лик. Царь царей. Таким предложением может пренебречь только безумец. Но видишь ли, сама мысль о том, чтобы преклонить колени, пока мы кололи твоих солдат, у меня страшно затекла нога. И теперь болит так, что колени мне преклонять трудно. Ты не обретешь славы своей глупой жертвой. Я уберу из истории все упоминания о Спарте и ее воинах. Даже маленький клочок пергамента будет сожжен. Всем греческим историкам, всем писцам, всем до единого вырвут языки и выколют глаза. Одно лишь название, прозвучавшее в разговоре, будет означать смертный приговор. Мир забудет о том, что Леонид существовал. Мир будет помнить, что свободные люди пошли против тирана. Что горстка пошла против войска. Эта битва еще не будет кончена, как мир увидит, что даже ты смертен.